Убей этого черта, убери его со своей дороги, И каждого демона, каждую собаку, Стирай с лица земли Непростое искусство, выпускай, А сейчас победитель будет стирать каждого демона и черта своего взгляда, своего окружения и твоего запомни. Сейчас победитель проявит мастерство свое. Не просто он заходит, не просто он это проявит. Словами это покажет, словами накажет сдалека. А кого заметит близко, того с делами наказания получит он. И сразу не, не просто, он и сразу больно почувствует за нем, И сразу те, кто окружает, тоже это взглядом позачувствует. Вот такой боль он и проявит такой... Блин. Просто... Да. Немножко перебили меня, но ничего. Продолжаем мы. Реклама зашла. Но ничего, она нас не остановила. Дальше победитель будет наказывать вас, каждого, кто окружает нас. Так что запомните, сейчас до бичи выходит хищник по имени победитель забирать, очистить, чистоту проявить полностью везде, где бы он ни был, где бы он ни шагал, где бы он свое место не назвал, чистотой проявлял. Вот сейчас каждого демона накажем, далека проявим, из близка докажем. Вот так мы свое слово покажем, вот так мы сейчас видим и выходим. Не просто победителями себя называем, гангстерскую шнягу выпускаем и сразу кого-то убиваем, если замечаем черт тогда, сразу с лица с земли стираем, не просто это делаем, сразу выпускаем, как колобушку вылетаем и запускаем. Вот такое искусство мы покажем и проявляем, не просто веща закидываем и от себя выпускаем, не просто мы себе за свои слова отвечаем, не просто за победителей себя оставляем, значит я отвечаю кругом бегом, это зачитаем и это впечатляем. Кому-то это сделаем, а кого-то сразу удивляем. Непростыми шагами зашагаем, сразу залетаем, заплаваем по-любому, по свое забираем. А так зайдем и заберем, что никто не увидит то, только жертва почувствует ее крик. Вы узнаете и услышите, и больше ничего. И последний сдох, его дышите и он сдохнет, и сразу ваши глаза посмотрит, и в тот свет попадет. Вот под нашей нож он, он и придет. И так мы и пошлем каждого демона, кого заметим, и заметит он. Так что не, покажай, не показывайтесь при нем. Ясно вам. Сейчас я говорил про себя, рассказывая, как я буду наказывать демонов, откидывать от своей дороги и своего оберегать. Вот так глаза открывать, не просто свои шаги шагать, сразу автоматом вылетать. Вот так буду свои пули выпускать, сразу десятирех убирать с одной пули, просто одну кнопку нажимать, а если два, сразу двадцать подумай. И так любая 부러웠다. не предстоит пред моим путем, я один заберу сразу не одну роту, а сразу десятерых. Если нужным посчитаю, то и сто. Вот такое искусство выпищу. Вот так дим демона пред своей дорогой уберу. Так что демоны прятайтесь, когда я просыпаюсь, свои глаза открываю. Если нет, то накажете подобное наказание получите. И даром такая песенка сейчас выходит. из меня выпускается сразу ваши сердца запускаются, сразу с моей песенки кого-то убирает. Вот так я просвещаю, вот таким голосом проявляю и за это отвечаю. Так что смотрите, сегодня пришло ваше время наказания. Сегодня победитель выходит и вас заберет, и вас проводит. До самого ада заводит, пред сатаной проводит, и там и поставит, и оставит, и дальше пойдет за другим деваном, и же привозит и также окажет там же место представит вот такое искусство покажет так что демонами все ваша темнота вы перестанет победители шагает победители такое замечают и такое проявляет, потому что, что они сами замечают, что последнее время приходит, значит, пора полноценную свет загореть. Везде, чтобы он горел, чтобы Бог, когда придет, и сразу светом его встретить, как надо, Его благословение достать, и Ему такого указать, Своим светом проявить и вот так гореть, благословенным огнем любого демона перед своим путем загореть. Вот так будем мы шагать, и будем их наказывать. Сегодня, да, и даром я читаю ради тебя. Так что слушай, демон, смотри, прятайся, как надо. Иначе загоришь с моим благословенным огнем бесподобно. Сегодня я проявлю и закину вот такую бомбу и тебя взрываю. Не просто взрываю, на мелкие кусочки обливаю. Вот такую бомбу я закидываю и выкидываю, целую планету сразу забираю. Кого только нужным посчитаю, затем она засчитаю, сразу взрываю. Так что смотрите, даром прятаетесь по любому взрываетесь и на мелкие куски познаетесь, так что больше не заберетесь, больше не заклеитесь. Вот такое искусство из победителя выходит, и сейчас заходит, вам запускает, не просто он этого запускает, и просто он этого проявляет и заявляет. Так что смотрите, моя сила зашла, моя сила пришла, моя энергия дошла. Сейчас она такого нужным посчитала, что демонов наказать пора. Да, и сейчас копайте свои себя, сами себе ямы, и под свои подножки сами попадете. Ясно я выразился, там и вы будете, и живите. И так, что свою яму зайдете, и там живыми вам закопаем, и потом там и помрете. Вот такое ваша судьба. Пришла сегодня, да Победитель недаром заявляет Такого, значит, отвечает за слова Так что горько И, и громко а, само, а на самом деле будет и больно Не просто Ваша кровь будет льется А вы будете молить, чтобы убивать а Мы не будем, просто дальше Будем наказывать, вот так Будем своего проявлять И за свои слова отвечать Так свои шага шагать Такое наказание накидывать так что слушайте и просто принимайте Пуганами если себя оставляете Так что сразу пропадаете И униженными себя оказывайте И сразу так и помрете Демона вам пошлем И кто-то вас зашлет И там не и воспримет А там мы не заморачиваемся Просто свой свет проявляем И каждого демона откидываем Так мы свою дорогу очищиваем а -а -а.